друзья, этот город называется Кёнигсберг. Он небольшой, здесь такой промышленность есть, здесь работает младший сын Максимилиан Куберта. А такие Arbeit, повороты. Да, арбалет Максимилиан. Да, со сгроса фирма? Я. Я. Вот здесь работает Макси. Verdient man am Kurs Geld. Das wäre was, wenn du in sowas reinkommen würdest. Das wäre was. Verstehst du? Jana auch hier arbeitet. Regiolux. Fränkische Regiolux. Nein. Jana arbeitet in Küche, hat die gearbeitet. Ja, so, wir drehen jetzt da wieder rum. So, auch 40 Königsberg. Königsberg? Stadt. Nein, wir drehen jetzt um. Wir gehen jetzt ins Dorf nach innen rein. Ich drehe jetzt nur um. Machen wir andersrum rein. Jetzt fahren wir durch Königsberg durch. Куберт развернулся, решил проехать еще по городу, чтобы показать вам его. Спасибо, Куберт. Он хочет показать нам старый город. Уже красиво. Смотрите на дома. Действительно старые. Старые постройки, старый город. Fachwerk. Fachwerkhäuschen, alles da. Schön, das ist schön, so kleine Stücke, ganz kleine Städtchen. Да. Супер. Hier ist auch normal Markt, ab und zu mal Veranstaltungen. Zum Mitnehmen, da, zack. Das ist jetzt Marktplatz. Ist so. Везде розы. Смотрите, какая красота. Oh, wir können mal ein paar Meter laufen, wenn du möchtest. Ja, möchtest. Ja, natürlich. Мы решили выйти. Здесь очень красивый большой собор. Играет орган, я слышу музыку органа. Кукон, Хуберт? Да. Я думаю, что это то, что мы подумали. Я, это точно. Ой, Хуберт. Du weißt, das Kieskische. Ich war schon hier, ja. Das ist Überraschung. Für mich, das ist... ой. Да, это Хуберт, конечно, знал, что здесь вот такой вот магазинчик есть, очень красивый. Das ist Flohmarkt, ja? Nein, was, du kannst kaufen, Neu? Natürlich kannst du kaufen, ja. Ja. Na, guck, Zwiebel. Ja. Das ist altes, lauter alte Sachen sind das. Ну, сегодня у нас прям променад, правда. Какие интересные штучки. Ну, это как типа антикварного магазинчика. Sehr schön, ja. Ой, друзья, прямо красота, слушайте. Смотрите, как все сделали. Действительно, вот атмосфера старого города, старые постройки. Сейчас мы еще зайдем туда, в магазинчик. Вау. Казалось бы, улица, да, и вот как-то все. Каждый уголок, каждый кусочек земли они могут благоустроить. Es fehlen halt ein bisschen die Urlaube, ne? Ja, ich möchte Masken, Hubert, okay?
Ой, в общем, Хуберт сегодня со мной находится, как скажем, по этим магазинам. Ну, сам мне предложил этот такой маленький отпуск, поэтому... Смотрите, как красиво растет груша. Обратите внимание, она как наполовину в стене. И оттуда уже произрастает, дает плоды даже. И вот там дальше. Очень красивый собор, очень. Без масок никуда, поэтому Хуберт вернулся за масками. Сельща. Супа. Зерчем, да? Да. Зерчем. Алло. Алло. Eine Frau. Was für ein Film machen Sie von das Usbekistan und Мы спросили разрешение. So, dass die Tendenz Asperger Steigerwald da drüben reichen ja die Übernachtung aber nicht mal. Ja. Das ist heftig. Merken wir jetzt nicht so viel davon, muss ich sagen. Das ist heftig. Aber es stimmt, es war aus dem Steigerwald war schon gekommen. Das ist heftig. Ja. Ja, das steckt man gar nicht. Ja, ich finde, die Gemeinden müssen da halt auch ein bisschen mehr zusammenarbeiten. Ne? Das dass der halt jetzt sagt, ey komm, ich schicke dir 100 Flyer von hier und der sagt, ich schicke dir 100 Flyer von mir und dann wird es wegen ausgetauscht und dann haben die Leute auch gleich ein Ziel. Wir fahren jetzt mal Wochenende nach Lübeck, da freue ich mich auch, da liegt der Flyer, da kann ich den Kuchen, wo gehe ich hin. Ja. Aber da tut ja jeder, ah nee, die Plakate von dem, die nageln wir nicht an und oh, furchtbar ist das. Ja, das müsste, der Kreis müsste auch ein bisschen hergehen, müsste ein bisschen mehr Tafeln machen, wo wirklich was Schönes ist, ja, wo das anschaut. Ja, das müssen die Leute ja gar nicht. Die Städte selber, damit ich nach Lübeck gehst, da werden nur Steine an mich gerichtet. Ja. Ja. Jeder kennt auch an was. Wenn er heißt, dann macht er selber was. Kalt, Hubert. Это все собор. Посмотрите, вот как сделаны дома. Казалось, все просто, но это так как-то прямо действительно по-европейски. О, как красиво. Я думаю, что это ресторан. Там очень красивая люстра. Вы не представляете, как пахнут эти розы. Вернее, представляете. Выразилась, вы не представляете. Конечно же, представляете. А вот посмотрите, как оборудовано. Вот старые. Как будто здесь какой-то прям театр. Да, Зершо? Как так все интересно. Оф, Хуберт. Как
как привидение, там какая-то статуя такая. Может, это театр? Я точно не могу сказать. Но похоже на дом. Нет. А? Dort nicht? Такой вот уютный ресторанчик. Was ist das? Ja, kannst du Wein kaufen? Wein. Tee zum Beispiel auch? В общем, я здесь первый раз в этом городе, но мне очень-очень понравилось. Смотрите, я сначала не увидела, здесь прям такой вот дракон на дверях, но сегодня закрыто, я не знаю, что это такое. Какой-то музей, наверное. А здесь, посмотрите, какие пауки. Что за странный такой какой-то дом. Я даже не знаю. Какая красивая роза. Это кустовая роза, гроздями просто цветет, роскошная. На мой взгляд, просто роскошная. Причем вот в этом городке везде кустовые розы. Очень интересно. Хотим проехать медленно-медленно по этим улочкам. Здесь брусчатка, поэтому, конечно, будет немного трясти. Но ну хочется прям, вот прям тянет пробежать. Куда тянет-то? Знаете, сразу фильм «Вспоминаю любовь и голуби». Маску забыла снять. А, город потрясающий. Вы сейчас сами все это увидите. Nicht auflegen, so да, да, будет трясти, наверное, так будет лучше. Везде старинная брусчатка. Ну вот этот дом, конечно, с черепами, очень странный, с пауками. И он еще и закрыт был. Наверное, это какой-то, может быть, я не знаю, типа музея страшилок. Везде вьющиеся розы. Посмотрите, второй этаж полностью, полностью вьющиеся розы. Очень красиво. Прям замечательно. Вот это городок. Называется Кёнигсберг. Он находится 20 километров, я in Вонфорт. 15 километров от Вонфорта находится этот городок. Ну, замечательный просто. Schön, sehr, ne? Sehr schön. Ganz alle Städtchen. Klein und alt. Wow, große. Wie meine Blumen. Стоял огромный кактус, как у меня дома. Hubert, vielleicht hier ist Sozialgeschäft? Was für dich? Nein, das ist zu klein. Ist zu klein. Замечательно. Сейчас мы подумаем, куда свернуть. Надо, наверное, думаю, что налево. Да, на линкс. Линкс? Yeah. Я оставила
попросила, вернее, Хуберта, чтобы прямо по улочкам поездить. Уличкам. Повторяет слова уличкам. Хуберт, деньги есть? Не мои. Его Полина научила, вот эта вот есть песенка. Деньги есть? Есть. Да-да. Выйду я. Да-да. Ах, козочка моя. Кузочка моя. Ой, ну красота, посмотрите, какая прелесть. А вы где фары ног? Полностью, знаете, вот какое впечатление, да. Что прям вот как будто мы в средневековье попали. Ой, ну, друзья, ну брусчатка, ничего не могу поделать. Трясет. Хуберт, филей турт, знаете? Филей. Darf ich nicht raus? Ich muss jetzt sowieso wieder so fahren, wie wir vorhin gefahren sind. Ich kann dann auch fahren. Ja. Это вот такой отельчик. Закончилось. Ну вот именно, видите, они даже не убирали брусчатку, потому что вот этот вот колорит старого города без этих устланных дорог, конечно, он не будет таким. Мы сейчас поднимаемся высоко в гору. Все, тут каких-то 15 километров от нас, но здесь моментально меняется ландшафт. Очень старый дом, кстати, заброшенный. Моментально меняется ландшафт. Вот, пожалуйста. Тоже старые дома, уже вперемешку с новыми. Слушайте, просто красота. Я даже не знала, что вот недалеко от нас вот такая вот. Мы здесь первый раз. Окей, на. Хуберт, стоп. Хочу вам показать, друзья, это вот частный дом. Посмотрите, какой красивый. Сначала думала, что это какой-то санаторий. Нет, это частный дом. Шикарный просто. Наверх дорога закрыта. Дом видно, что одна половина не обустроена, в нем никто не живет.
Новосибирск назывался раньше наш Калининград, да? И вот этот маленький городок называется точно так же. Кёнигсберг. В 790 году был основан этот город. Не 1700, а 790 написано. Нет, 1710 год. Да, вот. Кетнерай. Вас здесь? Кетнерай. Вас здесь? Туристик. Убер показал цветочный магазин, я сказала, что нет, не хочу смотреть. Хотя мастера очень хорошие здесь, даже у нас в Омфорте девочки делают великолепные букеты, все современные. Если цветок старый, это выкидывается. Я помню, когда мы жили в Москве, ну, когда я работала в Москве, мы каждый цветок перерабатывали. То есть, если даже старый цветок, он удлинялся, вы его продавали, но все равно это не есть хорошо, да? Потому что человек покупает цветок, и он умирает на следующий день. Здесь, если цветок старый, он выкидывается, и никого не волнует, что его нужно там во что-то завернуть, какие-то сделать, на него сетку одеть, чтобы он не рассыпался, и продать. Нет, такого здесь нет. Nein, ich fahre nichts mehr rein. Doch, ich drehe um. Aber so ist ein schönes Bild, ne? Ja, sehr schön. Ja? Da, ja. Ja, ne? Ja. Aber wir fahren da jetzt wieder raus. Ich drehe nicht mehr, muss da reinfahren. Vom Bild her. Мы разворачиваемся, потому что мы уже в круговую приехали обратно сюда. Город, повторяю, небольшой. И вот практически мы его уже и весь объехали. Большая буква S – это банк. Шпаркасса называется. Банк. Написано, что город заканчивается и дорога на Хатсворт. А мы живем 2 километра от Хатсворта. Ну все, друзья, всем мира и добра, наше путешествие подходит к концу. Но сегодня, если все получится, мы поедем еще и на рыбалочку. И будем ночевать вон в мобиле. Посмотрим. Всех люблю, всем мира и добра. This is